окольных дорогах неспокойно ныне. Не носит меня больше мать сыра земля. Молодого богатыря ждет Русь. Вы, калики перехожие, много по свету ходите. Ежели такой богатырь на пути вам встретится, вот ему меч-кладенец. Прощай, Святогор! Навек наши песни жить останутся! Дал Бог стать богатырскую, да вот приковал навеки сиднем сидеть. Тугаре! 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 Пойдите вы пропадом, поганый! Хороша утеха будет Калину! Сардан Мурзал! С рекой обоз княжеской! Князь! Эх, вы руки мои недержавые! Эх, вы ноги мои нехожавые! Василисушка! Василисушка! Царю до последнего дня. Кровью клянись! Клянусь кровью извести всех богатырей в Киеве. Изведешь? Подай весть. Этот плат пришлешь Калину. Буду ждать твою весть у косожских порогов Перуна в день. Ну смотри, боярин, обманешь, из живого силы драть будем. Потерпи.
Здравствуй, млад сокол. Как звать, величать тебя? Илья, а по батюшке Иванович? Ты поди-ка, Илья, принеси и спить. Я бы рад подать, да не в силах встать. Вы войдите-ка в избу, да напейтесь. Вы, калики, люди добрые, бывалые. Растолкуйте мне, что же это на земле-то у нас делается. На земле горе, океан море глубокое. От тугар проклятых спасу нет. Кабы силу мне, не дал бы в обиду родную Русь. Ты испей-ка, Илья, соку встань травы. Встань трава, всем травам трава. Прибавилось ли, Илья, силы крепости? Вроде прибыло. Только... руки и ноги не служат. Вот. Погоди, Илья, может, силы в них и прибавятся. Есть одно в небесах солнце красное, есть одна на земле мать родная Русь. Грозный Калин царь кличет страшный день, гибель Киеву, гибель Русь земле. Налетел на нас черной тучей враг. В Аполлон берет наших жен, детей. В ком есть русский дух, богатырский взмах, возгорись огнем, грудью встань за Святогоров завет. Спасибо вам, люди добрые. Ты руби мечом стоячего, не губи мечом лежачего. Не посрамлю меча богатырского. Пахать, да крестить.
крещенствовать, Микола Селениныч. И тебе того же, Иван Тимофеевич. Эх, руки стосковались по тяжелой работушке, по крестьянской. Помогу-ка я отцу с матушкой. Пенье, коренье, а выкорчую. Камни, валуны, повыбросаю. Была ты землица, как камень тверда, станешь ты землица, как пух мягка. Поднялся сокол на крыло широкое. Сын наш дорогой встал на ноги. Будет кому поле бороздить. Ты прости меня, мать. Не работник я в поле, не добыча. Калин царь заготовил стрелу смертную в сердце Киеву. Невелика мне, молодцу, честь сидеть в Карачарове. Дайте мне свое благословение. Отпустите в Киевград. Тяжко мне давать свое благословение. Не на пир тороплюсь. Русь земле служить. Я на добрые дела благословение дам. А на худые дела благословения нет. Не забуду ваш завет велик. Для такого дела конька бы тебе доброго. Возьми, Илья, мого бурушку. Да не гляди, что он малёшенек. Искупай его в трех росах, встанет пред тобой богатырский конь. Будь ты бурушка, порыскучая оленя сухопарого. Под водой ты щукой рыбой плыви. По земле ты серым волком скачи. Выше дерева стоячего взлетай сизым кречетом. На чужой зов ты как мертвый будь, а на мой свист ты как вихрь поспевай. Будешь другом мне во всех делах. Женитьба не ко времени, а богатство мне не к радости. А поеду в ту дорогу, где убитому быть.
богатырский скок. А ли испугался ты свисту соловьиного? Такой вот сыч реки слез пустил. Отвезу-ка я тебя к князю на суд. С вами, бояре, князья, посадники, со всей дружиной богатырскую, думу думаю, суд княжий творю. С тобой, княже господине, думу думаем, суд княжий творим. Прикажи, красное солнышко, покарать разумейку. Он злодею моей кобылы хвост оторвал. Ох, разбойник. Твой лес воровал. Воровал мой лес? Воровал. Только без лихого умысла. Времена ныне неспокойные. Вот и задумал я на трудный час дальнолетную стрелу с огнем. А леса у меня нет. Подрядился я к боярину плотничать. А он... За мои труды дал мне лошадь один раз в лес съездить, а сбруи не дал, пожадничал. Пришлось привязать телегу к хвосту, а кобыла с норовом зацепилась за пень, ну и осталась без хвоста. Повели, пресветлый, на цепь его! Повелеваю. Ты, боярин, отдашь разумейке кобылку. И пусть он едет в мой лес до тех пор, пока у него хвост отрастет. Не погуби, пресветлая. А ты разумей, мастери стрелы, да приноси ко мне показывать. Смастерю, красносолнышко, светлый князь, Добрыня богатырь из Царьграда возвращается. Звать всех на почестен пир, а кому не станет места во дворе, кормить всех на улице. Люди добрые! Добрыня посол из Старграда возвращается! Князь на почестен пир зовет! Аленушка, приходи к князю на пир! Приду, Алешенька! Рано еще тебе на пиры ходить! Не печалься, Беремятьевна, я беду твою разделаю! Славен мой здоров, свет Владимир, князь, будь славна и здорова, свет добра. Тобой было сгадано, так мной было сделано. Сбуд королевич дал рукописание с Киевом жить в Любе. Я за службу тебя, Добрынюшка, пожалую. Первое место возле меня, второе против меня, а третье, куда хочешь, садись. Садись к нам, Добрынюшка! Благодарствую, князь, за честь твою. Мое место за богатырским столом. Добро. Поднесите молодцу вина сладкого хиосского. А который тут, Владимир, князь? Не туда забрел, мужик деревенщина. Твое место за нижним столом. А бывает, Алешенька, стол низок, да гость-то за ним высок сидит.
я пришел не пир пировать, пришел службу служить. Ступай-ка подальше от стола богатырского. Богатырь, за гумном воевать с девками веретеном. Боярин Мишаточка с дорогими подарками. Драгоценное красное солнышко. Да они выплаты мною собраны. Все твои враги-недруги опрокинуты. Опрокинуты. У села Карачарова от поганых рану принял. Но Сартака повинил. За отца родного князя нашего жизнь отдам. Вот как мы, бояре! Соловья разбойника в кусты изрубил на смородинке. Врет, боярище! Он соловья того и не видывал. Ты откуда, смелый молодец? Тебя как звать, величать? Я от города Мурома, от села Карачарова. По имени Илья, по отчеству Иванович. А ты соловья видывал? Видывал. Полюбуйся, поди. Вот он, Соловей Будимирович, одихмантьев сын. Прикажи-ка засвистеть разбойнику, да звончей. А мы потешимся. Только чур не пугайтесь. Засвисти-ка, Соловей, только в пол свиста. Аленушка, постой, погоди. Ой, ты смелый какой. Я люблю ведь тебя больше, чем себя. Меня братцы бронят, любить не велят. Коль не будешь моей, мне в живых не быть. О! Может, это и соловей? Да не настоящий. Не настоящий. Настоящего-то я утопил в смородинке. Ну, чего молчишь? Я разбойника. А эта шутка нам не надо была. Полнотка тебе слезить отцов, матерей, допускать сирот малых дедушек. Вот так мужик Карачаровский. Прими, Илья, за соловья разбойника. А соловью по заслугам и награда. Люблю таких, Илья Иванович. Ты, Илья, не сердись на Лёшку. Он хоть силой не силен, зато напуском смел. Побратаемся. Побратаемся. Становись своего коня! Рядом с моим. Положим, братилька названный, заповедь крепкую. Слушать большему брата меньшего. А меньшому брата большего. А дружка за дружку всем вставать. Стоять грудью за землю русскую. Он и силой силен, и умом широк. Благолепный добрый. Надевай доспехи богатырские. Благодарствую, князь. Беда, князь! К нам послы незваные от Калина царя! Встречать хлебом солью! За разор, за обиду жгучую!
Уж я встретил бы незваных осью тележной. Эх ты смел каков. Князя править учишь. Каков царь, таковы и послы. Поглядим на них, послушаем. Порешил Калин царь взять с Киева дани выплаты за 12 лет вперед. А не то всех повырубим. У бояр сундуки клети вычистим. Великий посол, ты поешь и спей. Мы откупимся. Хлебом солью послов не умилостивишь. И такой болван за посла пришел. Что ж за дурень неотесанный? Это что за горланы? Если ты, князь, их не уймешь, так я сам уйму! Киев грозных послов по платью встречает, по уму провожает. Я заставлю вас бить челом царю Калину. А не рано ли, собака, похваляешься? А тебе, мужик, срублю голову первому! Твоим же добром, да тебе и чело, идолище поганое. Идите, окаянные, по своим местам, начините везде такову славу, Русь земля не пуста стоит. А мой руки богатырь вот росой медвяной. Уж этот богатырь поудали и Добрынюшки. Похрабрее, Леша Попович. Силой он Святогора богатыря. За удаль богатырскую, золотые латы, скуем тебе лучше княжеских. Прими копье в Киеве кованное. А спасибо вам на добром слове. Князь, князь, заступись. За выслугу твою перед Киевом! Качась величать Муромца! Скорей надо извести деревенщину. Не то худо будет мне. Калин царь не простит обиды вовек. И не стало Василисушки. Мы найдем тебе невесту-то непростого роду, княжеского. Не род дорог, не богачество. Любовь дорога. Да мою-то любовь злой Тугарин сгубил. Я ведь службу пришел служить. Дай мне дело поскорее молодецкое. Быть по-твоему. Поедешь ты, Илья Иванович, на заставу дальнюю в Стародубовец. Пока там обозы ползут, дели добро русское! Дели! На первый пай кладу тебе чисто серебро. На другой пай кладу тебе чисто золото. А на третий пай, что останется,
кладу себе девицу полоненную. Ты за это, ай, возьми все мое серебро. Ты возьми за нее все мое золото. Не отдам. Я ее ни тебе, ни ему. Я свезу ее царю Калину. Получу за нее пол царства Тугарского. Врете, фрошенуший! Где бы вас по-вашему, по-поганому? Я пущу ее на свою волю, к отцу, к матушке. Уж не сон ли это? Не видение ли? Ты ли это, душа девица? Илюшенька! Не отдам тебя ни Клечету, ни Ворону, ни Тугарину. Служба тебе, боярин, ехать за Белорыбицей для двора княжьего. За Белорыбицей? Фу на тебя! Замаял князь службами. У меня у самого двор не хуже княжеского. То-то же, квашня, твои люди за Сорогой рекой моих кунок соболей повыстрелили. А ты по что пленчище на Пучай реке мою рыбу ловишь? А-а-а! Это наша река, бояр Пленкович. Врешь, моя река. Нет, моя. Из моих соболей себе шубу шил. Старый козел! Заступи! Я за плечи войной пойду! Обозумьтесь! Не бояре вы думные, а старики безумные! Срам глядеть на вас! Есть! Опять грызетесь, богатые и родовитые! Дай вам волю, вы всю Русь на единой по кускам растерзаете! Матвей Сбродович, служба тебе! Поведешь мой богат караван с мехами и медью за моря варяжские. Бейтесь, бейтесь, птахи, пойте, не смолкайте. От зари до зорьки мне вы помогайте. Гули, гули, гулюшки мои. Принесите с поля колосочек спелый, он врастет в узоры под рукой умелой. Гули, гули, гулюшки мои. Торопися, белка, ежик, будь ты ловок, про того стараюсь, кто мне люб и дорог. Я не зря трудилась, не жалела шелка, сбережет все блага, скатит хлебосолка. Вязь-то ткать, дорогая Василиса. Где ж ты был, пропадал? Ясный сокол мой. Бил в степях я лихо одноглазый. Привела меня домой твоя стрелочка каленая. Я не взял бы за нее 500 рублей и 1000. А платок-то, платок, выткан золотом. Не платок. Это скатерть-хлебосолочка. Про кого ж ты соткала такую красу? Про того, кто мне милый люб. Отдохни, моя горлинка хлопотливая. Посмотри, земля-то какая чудесная.
что ты, радость моя, закручинилась? Не навек расстаемся же. Отгоню тугар от себе застав, съезжу в Киев, измену повыживу, а ранней весной тебя в Карачарве проведаю. В наш прощальный горький час ты поведай мне, открой свое самое заветное. Ты роди мне богатыря, чтобы не было ему супротивника. Сизы соколы, любви нашей были свидетели. Ежели сына родишь, назови его сокольничком. Как увижу в небе сокола, сын припомнится. Только Бог бы привел сына взрастить, на коня посадить. Сына родишь, ему отдай. Перстень этот князем дарен. Реченьку холодную, лью слезу горючую, дума невеселая, поди черный тучи. Не печалься, девица. За осиновцем крестьяновец, а за крестьяновцем и до Карачарова рукой подать. Будет Калина чем слово молвить. Говори! На Бузын-реке за крестьяновцем твой богат караван поганые пограбили. Ну? Один я чудом спас.
Я же Муромец был. Куда он глядел? Говорил я тебе, красное солнышко, на печи с полонянкой илейка прохлаждается. Ратным делом он не заботится. Отказать от двора илейки на 3 года за его недогляд. Без Ильи-то Киев сиротой останется. Как бы он мне недорог был, за такой провор бросил бы я его в погреба глубокие. Здравствуйте, привратнички! Похвальной службы вам! Служба, Илья Иванович, нынче выпала нам невеселая. Не взыщи ты с нас, ведь пускать тебя в Киев не велено. Ай, шутишь ты. У меня забота великая. Я спешу измену из дворца повывести. Не пускать тебя во дворец! Это князем велено. Твоим умом это сделано, соловьиной усмиритель. О твоей измене подлой Василисой мне все поведано. Ты не нужен больше Киеву. Убирайся прочь. Погодите же, подговорщики. Загоню я вас, тараканью щель. И вешать нам такого не повесить. И казнить такого не сказнить будет. Пусть князь с ним расправится. Не надо меня больше, князь. Не надо мне его подарочки. Волочу шубу за 1 рукав, а бояр буду волочить за густые кудри. Жрать да пить во дворце есть кому. А наедет Тугарин, заступиться за Киевград будет некому. Храбры бояре, пока за рекой Тугарин. Я измену из дворца повыживу. Недобро творишь, брателька. В горячах наш князь сердит да отходчивый. За тобой прислал. На пир зовет. А мне пир дорог. Дорога честь молодецкая. Не ходи, Илья! Не ходи, Илья! Не ходи! Аль, ты забыл, Илья, нашу заповедь? Брату младшему слушать старшего. Знал же, князь, кого звать послать. Не будь ты, Добрынюшка, никого бы не послушался. Зачем ты лук под окном у меня натягивал? Хотел стрелять за обиду неправую в твой дворец. Да ведь не стрелял же. На тебя ли, князь, он лихо думает? Твою шубку топтал, приговаривал. Так же буду бить топтать князя Владимира. Он вполне говорил. Все говорил же я! Да не совсем же так! Они ложно доносят показания-то. Извините, он хочет Киеву! Подбивает на измену лихих людей! Слышь, они что-то там уже затеяли. Не на улице князь измена затевается. А в дворце она у тебя затаилась. Твоему слову ныне... Не верю я. Куда станем девать изменщика? В погреб его. На хлеб на воду. Пускай там уму разуму набирается. Спасибо, князь, за приглашенница. И тебе, Добрынюшка, за вразумленница. А я думал, ты справедливый князь. Отпусти Илью! Похвалялся править Киевом. Дело сделано. Увести его. В погреб! На хлеб на воду! Я бы мог разбросать все по камушку, да украсы жаль. Придет час, ты еще мне поклонишься. Ну, ведите же, брюшинники, подговорщики. Вы не Муромца обидели. Вы у Русь земли из рук меч выбили. Клятву даем. Не бывать большого князя Владимира. Уйдем из Киева.
Ой, творишь ты, князь, неразумный. Отпустил бы ты Илью, да селом пожаловал. Сколько он добра для Руси сделал-то. Ты корми и пои Илью досыта. Он покается. Выше князя стольного мнит себя деревенщина. Никогда он не покается. Все равно корми, да сытнее сытного! Корми! Сытней сытного! Корми! Сытней сытного! Не кормил, не поил, поить не буду. Уж давно я извел его голодом. Батюшка Днепр, в наш Перунов день донеси мою весть до порогов больших, до косожских. Тугаром. Эй! Кто там балует? Злодей треклятый! Гром тебя порази! Сгинь! Пропади! Чудно. Капкан ставил на куницу, а поймал штаны боярские. А ведь этот ключ, кажись, я ковал. Не тугарин ли то злой лихо замышляет? Ну, так мы ему подсобим. Вот теперь... Плыви, куда надо тебе, хоть за семь морей. Калин, царь, радость великая. От проезжих купцов мной допытано. Илью Муромца Владимир в погреба заточил, а дружина его вся по домам пошла. Иду на Русь. Сотру Киев с лица земли. Седлать коней! Вот он, из-под косожских порогов. Видишь, Калин, службу мою. Сдержал бояре слово, подал весть в Перунов день. Давай вести. О, бог мой! Бахмут! Толкуй, не врюй. Это Киев кланяется Калину. Сие знак могущества непобедимого Калина. Как бы две трубы, небесная и земная, славят Калина. Сие две дороги, и обе приведут бесстрашного Калина в Киев. Истину изрек Мурза Азвяк. Сие открытые ворота в Киев перед Калином. Слышите? Киев сам открыл ворота мне. Не пойду на Русь. Расседлать коней! Тебе два годка, а крепче ты дубка. Ты расти, сынок, силой удалью в отца-батюшку. Сокольничек, ненаглядный мой, большой вырастешь, береги отцов подарочек.
Иди, поиграй. Полюби меня, душа красная. Я возьму тебя за себя в жены. Не бери меня за руки. Не целуй меня, Каленька Добрузевич. Мой любимый сокол не чита тебе. Цари говорят со мной, лежа у ног моих. Лучше кинь меня зверем на растерзание. Ненавижу тебя. Зарублю! Ох ты ж, волчонок, рустич! Выращу я из тебя поединщика против Киева. Еще отроды тебе, сокольничек, только 10 годов. Ну, по силе тебя ровно 20 лет. Поборись с нашим первым поединщиком Телебугую. Покажи-ка, сын мой названный, как копьем ты управляйся. Глаза мои, зачем вы видите? Уши мои, зачем вы слышите? Земелье, стеречь пленников. Ну, сокольничек, получай шапку первого поединщика. Пришел мой час. Поднимай 40 королевичей. Иду на Киев. Дайте в руки мне то копье острое. Я вонжу его в грудь, сокольничку. И не будет на Руси худой славы о нем. Иду на Киев. Выбирай себе. Правду говорил Муромец. Жрать-то в Киеве есть кому. А вот заступиться за Русь стало некому. Ах, кабы был у нас Илья,
не боялись бы собаки Калина. Ныне сам пойду. Поклонюсь Муромцу. Уж и жив ли он? Все не пил, не ел, все отказывался. А по что молчал? Не докладывал? Отпирай погреба! Погоди, красное солнышко, за ключом схожу. Мигом буду здесь. Уж не этот ли? Я когда-то ковал для погреба. Веди! Ползучий змей, поморил таки голодом. Жив, жив, богатырь! Ой. Жив, жив Илья! Жив. Я ж поил, кормил его. Врет он, князь, он изменщик тайный Киев. Вот об этом-то я и шел сказать тогда, да угодил в сырой погреб. Ты не верь ему? Без воды, без хлеба, он давно бы помер. А спасла меня от смерти голодной Василисушка. Выше ума, чудо состоялось. Ты прости меня, виноватого. Уж ты встань, Илья, против Калина. Неохота, князь. Илья Иванович, горе великое. Постарайся, Илья. Не попомни обиды, Свет Иванович. А не ради князя Владимира и не ради княгини Апраксии. А для ради матушки Свято-Русь земли и обиженной постараюсь. Дарю Илье Ивановичу золотые латы, а мешаточки смолы котел. Илья Иванович, что нам нынче разумнее делать? Уж как делать нам нынче стало нечего. Собирай, князь, всех русских воинов до единого. За 3 дни подыму всю Русь на побоище. Тяжело ты, седьмая заставушка, нам досталась. Хоть и горько обидел нас князь, но дороги окольные поганым мы не дали. А теперь и Киеву помочь надо. Да сыпь ты мне копье красным золотом. Не поеду в Киев я. Не век обиду помнить. Многотрудные у князя ныне заботы. Приведешь ты нас к князю, как привел Илью, на потеху боярам. Да ты что кричишь, как порог шумишь? Без Ильи мне и ныне белый свет не мил. О чем ратитесь? Или на земле стало узко вам? Поспешим на подмогу Муромцу. Ведь Илья-то Иванович жив. Жив.
целёшенек. Вот так радость свет, вот так счастье нам. Где Илья, там и мы. Поворачивай. Вот и три денечка минуло. Уж поганые под Киевом, а рати наших не видать. Пойду-ка я к собаке Галину. Выторгаю у него еще три денька. Злато серебр не жалей. Сыпь без меры в кули новые, да грузи кареты золоченые. Послухай, князь, мужика седатом. Грузи кули рваные в телеге старые. Я с собой захвачу дорогих даров. Всего три мисочки. Через 10 шагов бросай по жемчужинке. Через 100 шагов по серебряной денюжке. Через 1000 по золотому рублю. Нет города богаче Киева. Каждый из вас турзы-мурзы. Привезут сундук серебра, другой золото. Сбудется. Галин царь, мы от князя, от Владимира привезли тебе дань и откупы. Испугались? Покорились? Принимай, дорогие подарочки. Первый ряд красно-золото. Второй чисто серебро. Третий скатный жемчуг. Принимай дары. Сыпай золото в мои меха. Галин царь. Не гневись, а выслушай. Как поехали мы из Киева, а Владимир князь в опечали бы. Он дары несметные на телеги наваливал, на ветки. Насыпал кули дырявые. Видно, все дорогой просыпалось. Иль сам соберешь, иль моих пошлешь. Не положили бы мои золото за щеку. Мурзы мои, по всем дорогам искат, все до денежки собрат, до самых до ворот, до киевских. Не соберут, берегись, посол, за обман на кол посажу. Соберут. Высылай людей побольше, Калин царь, а то к вечеру не управятся. Thank you.
собрали? Целый день искали, ползали, ни рубля не видели. Посадит поста на кол. Не гневись, Калинца. Честь послу ты успеешь воздать. И прими сперва дары Киева. Как меня обокравши, от руки моей здесь и палата. Палачи ко мне! Клади дары Киева перед очи моей! Лучше свое отдать, чем голову потерять. Давай, не жалей, Киев все воздаст старицею. Давай. Сыпай золото к моим ногам. Подходи! Мало золота. Привезите на забаву мне самого Илью Муромца, вот тогда отойду я от Киева. Повинуйся, Калинка Добрулевич. В Киев скакать. В первый день Илейку в погребах сыскать. На второй день Илейку живком Калину отдать. Да скажите князю, чтоб с делами своими он не мешкал там. О, всесильный Калинцарь, все дороги проехали. Не видать нигде Муромца. Ты обманщик, посол. А давай ты кол. Голову свою в заклад кладу. Будет пред тобою Муромец. А вы Муромца мне выдали? Отошел бы я от Киева. Вот он я, Илья Муромец. Отступай от Киева. Уговор на Руси дороже золота. За насмешку твою надо сжечь тебя. Но за смелость твою я помилую. А за милость мою ты послужишь меня, мерзой сделаю. Не дождешься коршун Чебуркульевской. Еще век того не было, чтобы русский богатырь отступился от родной земли. Уходи, собака, от Киева! От Чембриева! Жесть живьем непокорного! Тащите его к ногам моим, руки из плеч! Выломлю. Еще эти руки дух из тебя вышибут. Калинцай, скорбь великая. 40 королевичей не хотят идти против Киева. Ага. Тогда ты пойдешь по идышкам против Киева. Спасибо тебе, Илья Иванович, за услугу твою богатырскую. Недаром ты пословничал. Погляди. Хороши молодцы. Голос к голосу, волос к волосу. Нет, Русь-земля не пуста стоит. Быть собаке Калину под Киевом побитому. Слава Муромцу! Слава!
легко мне владеть собой, сабля острая, столь легко мне владеть Ильей Муромцем. Я убью его совместно овода! Выходи, козлой нахвальщина! На честной бой, на побраночку! Да ты стар мне в поединщике! Не моя чета, и не ровня мне! И застрелил сокола, а теребишь уж! За такие слова я и старого не помилую! Нам не честь похвала бить лежачего. И вставай давай, молодец! Душа моя, не чаял с тобою так встретиться. Ты по что же, старик, не убиваешь меня? Уж я б тебя не помиловал. Постой, горячица, необъезженный конь. Ты скажи мне, как зовут тебя? Ты какого отца матери? Родной матери не имею я. Зовусь я сыном Калина. Да ведь я тебе, родной батюшка. Еще былью он хвастает. Или не былью? Это быль, сынок. Правда, истина. Вот и перстень мой у тебя на руке. Будто вижу во сне свою матушку. Батюшка, ты прости меня виноватого. Отец, я хочу служить Киеву силой правдою. Нет, сынок, воротись назад. Ты найди сперва свою матушку. На правой щеке у ней родинка, а на левой-то ноженьке нет мизинчика. Ты ударь меня, батюшка, не жалеючи. Перехитрим хитрого Калина. Ай! Уходи, собака Калин! Мы побили твоего поединщика! Всех в Киеве вырубить до единого! Не щадить ни старого, ни малого! Ты, Добрыня, пойдешь по правую руку. Ты, Алеша, пойдешь по левую руку. Сам я еду селедкой, самой матицей. А князь со своей дружиной пусть в сторонке стоит, чтоб была про запас сила в Киеве.
так, Бурда. Дальше скачи, да не кричи! Погоди, Теребуга, велено тебя заменить. Прогневил я Калина, в немилость впал. Получай! Не видать тебя больше во сне, шапки первого поединщика. Ключи давай! На! Вы не бойтесь меня, люди добрые! Вы идите все по своим краям, по своим землям. А кто в силах еще, бейте Калина! Моя матушка. Не скажет ли кто о моей матушке? У нее на правой щеке родинка. А на левой ноженьке нет мизинчика. Матушка моя родимая. Ты прости. Ты прости меня! Не виновен я! Не гони! Я привез тебе от батюшки до земли поклон. Сын, дорогой! Полетел, окаянный. Скачи, сокольничек, на подмогу отцу батюшке. А ты-то как же, матушка? Скачи, сынок. Уж я сама доберусь до родной сторонушки. Рогатины не миновать. Тоже будет и змеищу. Попал, смотри! Попал!
мы с Владимира кожу сдерем, Илью Муромца с трудом выстрелим. Честь хвала назад пятится! Бей окаянного! Ты, богатырской скалы! Держись, смеяща! Ух, жарко! Хоть пироги пеки. Фу. Мы не силой возьмем, так напуском. Гляди, Горынище, ноги горят у тебя. Отец! Будем вместе бить окаянного смеище! Ой, сынок, молодец! Гни огла близ проклятого! Воды! Ну-ка, меч, владенец, не гнись, не тупись! Бей, Горыныча! Налетай, поспешай! Махмуд, помоги Калину! Помоги! Бейте их всех до единого! Никогда не пойду больше к Киеву! Вы оставьте тугар мне хоть на семена! Ой, богатырь, не спеши! Весь народ судить должен Калина! Отвезти его в Киев живьем! Чтоб собака не сбежал, сажай его в пуля каянного! Тут тебя и славу поют! Василисушка, душа моя светлая. В твою славу, Илья, зову всех на пир. Ты живи отныне на дворе у меня. Будешь князем или боярином. А не буду жить во дворце у тебя. А не буду слушать боярка собрюхих-то. Ты дозволь принять в дружину к нам добра молодца. Он родной мне сын. Сокольничек. Принимай. Будет новая застава крепче старой стоять. Не посрами, сын. Улата богатырская. Не посрамлю меча богатырского.
Илья Муромцу слава! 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 Изгубили окаянные красен Киевка. Отстоял народ Русь землю от погибели.